Alors nous faisions la liaison avec Pavel qui était juste présentateur avant. Проведем небольшую параллель с предыдущей презентацией, о которой Павел рассказывал. Il nous a expliqué comment faire venir les produits de la ferme Рассказал о том, как consommateurs, довести фермерский продукт до финального клиента, notamment dans les restaurants. вот в частности до ресторана. Notre métier à nous, c'est Наша профессия de faire заключается l'évaluation в том, как des оценить restaurants et donc ресторан. de la façon dont est transformés les produits jusqu'à l'assiette. Наша профессия заключается в том, как донести хороший качественный продукт до тарелки. Donc ça s'appelle le guide Goemio. Речь идет о гиде Goemio. Le guide Michelin fait comme nous. Это аналог гида Мишлен. Nous avons lancé le guide en novembre de cette année, l'année dernière, В ноябре прошлого года этот гид был выпущен. pour mettre en avant 50 restaurants de Moscou В него включены 50 ресторанов Москвы et 80 restaurants pop-up. и 80 ресторанов поп-ап. Aujourd'hui, la marque Goemio, На данный день, на сегодняшний день марка Goemio elle est présente dans 20 pays différents. присутствует в 20 различных странах. Donc le principe, c'est un système de notation, То есть это такая система оценки, de notes sur 20 accompagnée de TOC. 20-бальной оценки ресторана. Aujourd'hui, nous sommes invités à la conférence Klein pour vous expliquer un petit peu ce que nous avons fait comme travail. Нас пригласили на конференцию, чтобы мы вкратце рассказали о том, чем мы занимаемся. Et regardez ce que nous avons ressenti comme information au travers de cette image et de la photographie de Moscou uniquement. И вкратце рассказать о том, какое впечатление, какие представления мы имеем о ресторанах Москвы. Alors, on nous a demandé de vous parler d'un certain nombre de sujets. Нас попросили, чтобы мы затронули несколько конкретных тем. On va vous restituer ça sur la base de Moscou, la Russie, mais aussi des 20 pays dans lesquels nous travaillons. Вот, мы расскажем не только о Москве, но и о странах, где мы присутствуем. Le premier sujet qui nous importe, c'est cette nouvelle génération qui Первое, о va чем manger au хотелось бы restaurant. рассказать, это о молодежи, о том, как они посещают рестораны. Le deuxième sujet, c'est le positionnement de prix, parce que vous savez que Вторая votre, тема – это позиционирование цены, потому что тоже важно. le prix, c'est le cœur du sujet aujourd'hui. Ну, на данный момент это, можно сказать, сердце обсуждения. Le troisième sujet, c'est de se demander si on va au restaurant pour manger ou pour s'amuser. Третья тема – это вопрос, является ли рестораном местом, где вы просто кушаете или отдыхаете. Et le quatrième sujet, c'est toujours de se poser la question où c'est qu'on gagne de l'argent. И последняя тема – это тот пункт, где мы конкретно зарабатываем деньги. Ben, quand on boit beaucoup dans un restaurant, en général, le restaurant gagne de l'argent. Обычно это выпивка. Если потребитель выпивает, ресторан зарабатывает деньги. Alors, ce sont des sujets très simples, mais Все просто, но ce sont les sujets qui nous préoccupent tous les jours. вопросы на эту тему мы слышим каждый день. Alors, premier sujet, la jeunesse. Первая тема – молодежь. Donc, ça vous concerne tous, là, dans Я la так salle. вижу, это всех касается, сидящих здесь. C'est un enjeu mondial qui est en train de se passer. Вот. На данный момент это такая мировая проблема. Comme le sujet précédent, Foodza, В предыдущей презентации говорили о фудзе. il y a une vague, une déferlante qui nous arrive dans la figure. Сейчас просто огромная волна цунами наступает. La génération Это поколение Y et surtout Z Y и Z. va révolutionner la consommation dans les restaurants. Они мало-помалу полностью меняют, проводят революцию потребления. Alors, les deux imbéciles que nous sommes, Вот здесь стоят два придурка. on parcourt le monde, on mange dans les restaurants, Ездим по миру и кушаем в разных ресторанах. on a 50 ans de recul et d'éducation au goût У нас et au savoir-vivre. 50 лет обучения о том, что нужно есть и как должен выглядеть продукт. Mais les jeunes en ont rien à faire, Но по большому счету молодежи на это все равно. rien du tout. Абсолютно. Mais on continue quand même. Ну, мы, тем не менее, продолжаем работать. Et si on continue, c'est parce que en fait, c'est nécessaire Ну, если мы востребованы, значит, люди понимают, pour toute la chaîne de création de valeur dans le domaine alimentaire. что мы можем
мы представляем всю цепочку, которая идет до конечного потребителя. Et Moscou est un exemple parfait de ce qui se passe dans le monde aujourd'hui, mais Moscou est presque en avance. Москву можно назвать примером или даже впереди она идет в плане новых современных тенденций. Pourquoi? Parce que, en fait, et avec tout le respect qu'on doit aux restaurateurs moscovites, Объясню почему. Со всем уважением к ресторанам московским, tous les leaders du marché все лидеры рынка на данный момент créent des restaurants conceptuels. пытаются создать какие-то концептуальные новые идеи в ресторанах. Quand vous allez dans certains pays européens comme la France, l'Espagne ou l'Italie, Приезжаете в любую страну европейскую, там, Франция, Испания, неважно, vous allez manger à des tables où on va vous servir dans une assiette quelque chose qui a une très forte personnalité. вы кушаете, неважно в каком ресторане, но каждый из них пытается изобразить что-то индивидуальное, концепт какой-то. Il y a des endroits à Moscou, vous allez y aller, Есть места, il va y avoir de la musique, des lampes, где есть музыка громкая, лампы, свет. des magnifiques jeunes filles à l'entrée qui vous accueillent, Красивые девушки вас призывают войти. des couleurs, des arbres qui poussent au milieu de n'importe où. Растения, которые находятся в зале в самом. Et puis à la fin, il y a quand même une assiette où on va vous donner à manger. Ну и в конечном итоге сам продукт, в тарелке у вас что-то есть. Mais ça paraît bête, mais c'est Кажется глупо, но une évolution de la tendance de ce qui se passe dans le monde, dans les concepts. это сейчас вот на уровне концепт происходит по всему миру. Alors cette génération-là, la Это- Y et la Z, Вот поколение, молодое поколение Y и Z, elle a moins de temps que nous. у них не так много времени, как у нас. Elle est digital native. У них такое простое отношение к еде, La vie est intensive. очень интенсивный темп жизни. Le réseau social de ses amis et de ses relations est plus important que tout le reste. Они очень сильно интегрированы в социальные сети, в взаимоотношения между своими сверстниками. Toutes les décisions qu'on prend toute la journée quand on est Y ou Z sont différents de notre génération à nous. Все, что происходит, все эти решения, которые молодежь принимает в течение одного дня, они абсолютно отличаются от того, как мы принимаем решения в нашем возрасте. Il y a une instantanéité du plaisir que je dois avoir. У молодежи философия такая, что они должны получать каждую секунду что-то хорошее, что-то приятное, получать удовольствие. On a mis un mot qui est très fort, mais qui est très vrai pour cette génération-là. Elle est narcissique. Слово нарциссизм, оно немного сильное, но оно наиболее близко отображает современную молодежь. Quand vous êtes narcissique, ça veut dire moi, moi, moi. Нарциссизм — это такое состояние, когда все направлено на меня, я, главная буква. Moi, mais dans un groupe. Вот, Les я amis. в социуме, среди друзей. Alors ça a des conséquences pour la restauration. Для Pour ресторана l'alimentaire. такой подход имеет свои последствия. Ça veut dire je veux manger ce que je veux, quand je veux, comme je veux. Это означает, что я хочу съесть то, что я хочу, когда я это хочу и сколько я это хочу. C'est pour ça que les systèmes de delivery se développent aussi vite dans le monde. Вот почему современные тенденции направлены на обеспечение быстрой и качественной доставки в рестораны. Alors on ne va pas reprendre là tous les modèles économiques du delivery, Я не буду рассказывать о каждой из систем доставки, mais ils sont en train d'exploser dans les 40 plus grands pays du monde. но на данный момент можно сказать, что это бизнес, который очень сильно развился по сравнению с предыдущими годами. Система быстрой доставки. Par contre, dans la restauration assise, celle où on se déplace, Но если мы говорим о ресторанах, куда вы приходите, сидите и проводите время, il y a des facteurs clés qui vont leur être très importants. у них тоже появились свои новые современные ключевые особенности. La première chose, c'est Первое — l'atmosphère et l'ambiance. это атмосфера, среда. Moi, quand je vais dans un restaurant et que la musique est trop forte, ça me dérange. Если я приду в ресторан и музыка будет слишком громкая, мне это не понравится. Désolé, c'est parce que je suis un vieux con. Hein. Извините, но я уже старичок.
Eux, ils veulent de la musique. А Veulent молодежи de как раз l'ambiance. наоборот. Им нужна атмосфера и музыка. Ils s'arrangeront pour entretenir le lien social avec les autres, Как общаться с соседом, перекрикивая музыку, для них это не проблема, они найдут способ, malgré la musique. несмотря на громкую музыку. Ensuite, ces jeunes qui sont digital natifs, Вот. И молодежь, которая потребляет вот так вот, не задумываясь, ils voyagent à travers leur téléphone. вот, у них в телефоне целый мир. Они путешествуют через телефон. Ça veut dire que dans le restaurant, qui est un moment de plaisir pour eux, В ресторане они пытаются получить удовольствие, то есть для них это отдых. il faut qu'ils puissent voyager aussi. И они не должны отрываться от возможности путешествовать в Alors, телефоне. il n'y a que deux moyens de voyager, enfin, deux moyens principaux. Существует два основных способа путешествовать. C'est design et décoration très moderne. Это внешний вид, дизайн, декорации современные. La deuxième chose, c'est les plats, la И- structure des plats. И структура блюда. Les plats doivent être maintenant multiethniques. Современные блюда больше похожи на многонациональные, многоэтнические. Et le portionnage doit permettre d'avoir en permanence plusieurs tailles de consommation, petit, moyen, grand. И сама порция должна предлагаться в нескольких вариантах, то есть маленькая, средняя, большая. La grande tendance Сейчас современные тенденции va être sur la personnalisation des plats de tendance internationale, с одной стороны, они персонализируются в глобальном, в международном смысле avec des tailles qui soient très différentes. и предлагают различные размеры одного и того же блюда. Alors, il y a un petit détail qui est important aussi pour cette génération, Вот. И еще одна особенность вот этого вот поколения, c'est qu'ils ont un sentiment global d'appartenance. Ils ont le sentiment d'une responsabilité collective et planétaire. очень модно сейчас быть причастным к каким-то глобальным направлениям, к глобальным тенденциям. Ils ne feront pas tout et n'importe quoi et ils l'ont dans leur personnalité. Современная молодежь, у них есть собственные убеждения, которыми они привержены и за которые они готовы стоять. Et la deuxième chose, c'est qu'ils ont aussi, comme ils sont uniques Вот. et narcissiques, Эти люди, они чувствуют свою индивидуальность, нарциссизм. il y a un culte du physique. То есть современные тенденции говорят, что человек должен быть здоров. Donc il y aura aussi une prise de conscience de ce qu'on mange pour pas devenir trop, Современная молодежь много времени pour уделяет, pas vieillir trop vite. что они едят, чтобы хорошо выглядеть, здорово выглядеть, не слишком быстро стареть. Dans le slide qui suit, Следующий слайд. vous aurez la liste, je vais pas vous le montrer là, Сейчас его показывать не буду. vous aurez la liste des 10 points qui, Там au niveau international, qui permet de reconnaître ce qu'il faut faire dans un restaurant pour cette génération-là. это советы, которые даются рестораторам, чтобы привлечь наибольшее количество молодежи. Mais pour résumer, Я не буду на них останавливаться. Небольшое резюме. c'est une génération qui est unique, qui veut être unique, Еще раз, молодое поколение — это уникумы, это индивидуальные, mais qui vit dans un groupe social которые живут в социуме, в конкретной группе людей. et qui doit vivre en permanence des expériences. Они пытаются всегда постичь что-то новое, научиться чему-то новому. Et d'ailleurs, dans le guide Goemio, Вот в нашем гиде Гоэмио, quand on a fait le guide Goemio Moscou pour cette année, когда его делали специально для Москвы, on a été obligé de segmenter en deux мы вынуждены были разделить книгу на две части. les restaurants qui sont des restaurants considérés comme Часть des tables de chefs, принадлежит ресторанам, именным ресторанам. ce qui voudrait dire que normalement, si le chef n'est pas là, le but du restaurant ou l'intérêt du restaurant est moindre. Имеется в виду именной ресторан, если шеф присутствует в заведении, заведение популярное. Звезды нет в ресторане, заведение менее популярно. Avec d'autres restaurants qu'on a appelés des pop-up, Вторая часть ресторанов — это поп-ап. qui sont des endroits où
vous y allez et puis finalement le chef fait bien son travail, mais c'est plus l'aspect général du restaurant qui compte. Это под общим именем рестораны, куда вы приходите, которые не имеют какого-то звездного имени, но тем не менее качество достаточно высокое. Ok, je ne vais pas tout vous lire. Я не буду здесь зачитывать. C'est ce qu'on retrouve au niveau international. Эти советы верны во всем мире. Si vous lisez le premier point, ça va vous rendre... Первый пункт, если даже вы прочитаете, вы Ça, c'est pour la Hollande, la Norvège, мы его la писали Belgique. для Бельгии, Голландии, Норвегии. Il y a nos adresses e-mail à la fin. Ceux qui veulent le document, on leur envoie. В конце будет почта. Если вы хотите получить эту презентацию, мы отправим вам. Alors c'est vrai que souvent quand on parle de restauration pour les jeunes, Очень часто, когда мы говорим о ресторане, куда приходит много молодежи, on a quelques références qui viennent tout de suite à l'esprit. мне сразу же приходит в голову несколько моментов, Pour savoir un peu ce que les jeunes peuvent se permettre de payer ou d'acheter. Первое – это насколько молодежь может себе позволить по уровню цены ресторана. Et pour synthétiser, alors c'est pas forcément ce qu'on nous on appelle de la nourriture, mais ça existe, il faut quand même le dire. On parle du McDonald's. Это не совсем подходит под понятие питания, но существует такой ресторан, он называется Макдональдс. On parle des pizzerias Вот, пиццерии et on parle d'une bière. и выпивка, пиво. Il ne faut pas oublier qu'au travers de ça, c'est vrai que quand on construit et qu'on monte un restaurant, on cherche à savoir quel est son meilleur prix de vente, à quel prix on va pouvoir vendre ses produits. При поиске ресторана, впервые о чем человек задумывается, это средняя цена, по которой вы продаете товар. Alors pour ça, il y a deux facteurs, il y a deux indicateurs que nous on utilise à l'international. В международной практике мы используем два индикатора, два фактора Il y a ce, выявления этой цены. il y a ce qu'on appelle le salaire moyen, Это средняя зарплата le minimum de salaire dans un pays. в конкретной стране. Et puis il y a un autre indicateur, Мо- moyen et minimum. И минимальная, и средняя зарплата. Et il y a un autre indicateur qui est vraiment international, И еще один фактор, который уже действует, он одинаковый во всем мире, c'est le prix du Big Mac. это цена Биг Мака. Alors pour vous donner une indication et pour illustrer un peu le propos, Я проиллюстрирую этот пример. ça existe, cette référence du Big Mac existe depuis 1986. С 1986 года существует этот прием, что ли, по оценке стоимости продукта по Биг Маку. Et je vais vous donner 4 prix du Big Mac dans le monde Я приведу пример 4 цены Биг Мака по всему миру, en US dollars. в долларах, естественно. Je vais partir du plus haut От самого дорогого au plus bas к самому низкому. et dedans il y a la Russie. Comme ça vous allez savoir и où там- est la Russie. И там будет Россия, чтобы вы понимали, как себя позиционировать. Le plus cher Big Mac est en Самый Norvège. дорогой Биг Мак в Норвегии, Il est autour des $6.30. 6,30, $6.30 он стоит. Le deuxième est en France. Второй во Франции, Il est à $4.50. 4,50. On n'est pas encore en Russie. Hein. Но еще это не Россия, так что. Le troisième est en Afrique du Sud. Третий – это Южная Африка, Il est à $2.20. 2,20. Et le dernier И последняя est en Russie. – Россия, Donc il est autour des $1.35. 1,35 где-то. Vous avez la chance То есть вам повезло. d'avoir le Big Mac У вас Биг Мак le moins cher au monde. самый дешевый в мире. Tout ça pour dire quoi? К чему я это? Qu'effectivement c'est un prix de référence. Это такая референтная цена, цифра абстрактная. Et ce qui est intéressant pour nous, Она нам интересна c'est que dans notre guide, тем, что в нашем гиде on met une référence valeur aussi. мы приводим оценочную стоимость, Et on a quantifié cela dans le guide мы высчитываем стоимость en mettant un prix à partir ou inférieur à 700 roubles. То есть у нас наша цена, приемлемая цена крутится около 700. средняя стоимость, закупочная стоимость это 700 рублей, Jusqu'au plus cher, au-delà de 25 000 roubles. до самого дорогого места это 25 тысяч рублей. Et il est intéressant de constater Интересно то, что qu'il y a quand même
quelques restaurants то некоторые рестораны, qui sont classés comme parmi les 50 adresses que nous avons mis en avant, которые мы указали среди вот тех 50 ресторанов, которые присутствуют в нашем гиде, où les prix sont autour des 1500-3000 roubles. эти рестораны, цены в них крутятся около 1500 рублей. Donc le résumé, c'est que vous avez des chefs qui font du bon travail pour des prix relativement accessibles. Это говорит о том, что за эту стоимость вы получаете достаточно высокого качества обслуживания и высокое качество еды. Alors ensuite, effectivement, pourquoi on va aller au restaurant? Что привлекает вас в ресторане? Il ne faut pas oublier qu'on va parler un peu de la Russie, mais c'était un modèle globalement Я буду, universel. естественно, приводить примеры России, но это правило действует тоже по всему миру. Il y a encore 10 ou 15 ans, Где-то лет 10-15 назад en Russie, on allait au restaurant uniquement pour de grands événements. в России приходили в ресторан только по каким-то определенным событиям. Et globalement, le mode de consommation, c'était d'aller prendre l'apéritif quelque part ou chez soi. Обычно модель потребления в России была такая, что человек приходил выпивать в каком-то месте, Ensuite, d'aller dîner au restaurant потом шел в ресторан целенаправленно, чтобы поесть. et de terminer dans un club ou un nightclub. И, если это молодежь, они заканчивали свой вечер там в клубе, на дискотеке. Aujourd'hui, qu'est-ce qu'on cherche quand on va au restaurant? Сейчас совершенно другой подход. On va avoir un all-in-one. Вот, все хотят, чтобы было все включено. On ne veut pas changer d'endroit, on veut rester sur place et on veut avoir toutes ces ambiances qui font qu'on va passer un bon moment. Люди не хотят менять место, все хотят получить в одном месте. Alors, c'est vrai qu'il y a deux aspects à percevoir quand on parle de cette offre. Вот. И когда ресторан предлагает какие-то услуги, C'est qu'est-ce que offre le marché actuellement? что мы видим на данный момент? Aujourd'hui, on peut constater que le marché russe est en plein boom, en pleine évolution. На данный момент можно констатировать, что рынок очень хорошо развивается в России, в Москве. Et Moscou occupe maintenant une place parmi les plus grandes capitales mondiales. И Москва занимает достаточно на хорошем счету среди мировых столиц. Ensuite, il y a l'offre propre au restaurant avec ce qui est contenu dans les cartes. Вот, естественно, это глобальная оценка. Если брать оценивать конкретные рестораны, цены есть различные. Et pour revenir à la génération YZ, Вот, и если в частности взять молодое поколение, ce qu'elle recherche, c'est de l'amusement et du partage. вот, и для них в первую очередь важно именно получить удовольствие, провести время весело. Et le risque, c'est de faire parfois Основная проблема в том, ce qu'on va appeler de la food fee. это такое понятие food fee, это когда вы потребляете пищу, делаете селфи, используете социальные сети. Et il y a un vrai risque à cela. Вот, здесь скрыт достаточно высокий риск, C'est que même si aujourd'hui il y a du papier alimentaire, несмотря на то, что существует так называемая не загрязняющая природу бумага, on mange pas encore les photos. фотографии съесть все равно нельзя. Alors il faut porter une vraie attention sur ce qu'on cuisine et ce qu'on donne en restitution de plat. Речь идет о том, что ресторан должен обращать внимание на то, как он подает свою еду. On se souviendra qu'on a passé un bon moment dans un restaurant, pas forcément ce qu'on a mangé. Люди запомнят, насколько хорошо они провели время в ресторане и как это вкусно было. Mais on se souviendra si on a mal mangé. Вот. Но если еда была красивая, но невкусная, люди тоже это запомнят. Nous tous ici, on a un objectif, gagner de l'argent. Естественно, наша основная задача, всех собравшихся здесь, это заработать денег. Quand on ouvre des restaurants, c'est pour faire manger les gens de 1 euro à 500 euros. Естественно, когда вы открываете ресторан, вы предлагаете клиенту, который захочет покушать, и за 1 евро, и за 100 евро. Nous, notre métier, c'est d'évaluer tout ce qui se mange dans le monde. Наша основная задача – это оценить все, что можно скушать по всему миру. Toujours pareil, du simple jusqu'au l'ultra gastronomique. Одинаково, от просто еда до гастрономической изюминка. Néanmoins, tous les modèles de consommation sont possibles. Вне зависимости от того, какую модель ресторана вы предлагаете. Les food courts, les food markets, Фудкорт или быстрая еда, фудмаркет. le snacking moyenne gamme, le snacking haut de gamme.
Закуска на быструю руку дешевая, закуска более дорогая. Bistrot, gastronomique Ну, рестораны типа бистро, гастрономические рестораны et restaurants d'hôtellerie. и рестораны при отелях. Quand vous prenez vos PNL, c'est-à-dire vos profit and loss, Профин. vos comptes d'exploitation, При расчете вашей стоимости, как это сказать, стоимость, которую вы платите при существовании ресторана, et parce que vous êtes tous restaurateurs, vous savez que la première chose qui Oui. nous importe tous les jours, работая в ресторане, должны знать, что самая большая строчка, самая дорогая строчка, которая каждый день заставляет вас платить, c'est notre coût matière et notre coût RH. Les matières premières et les boissons. ну, это первый основной продукт, напиток. Et le coût des ressources humaines. И стоимость, это стоимость потребления выпивки и стоимость зарплат сотрудников. Le coût des ressources humaines, il est très difficile à manager Очень сложно играть на стоимости зарплат сотрудников, pour améliorer la rentabilité. чтобы увеличить рентабельность ресторана. Parce que si vous diminuez, vous faites trop varier vos ressources humaines en qualité, ben, Естественно, если вы снизите зарплат сотрудникам, у вас будет большая текучка, и качество обслуживания будет тоже низкое. vous perdez en efficacité ou en qualité. Эффективность ресторана снизится, то есть здесь нет никакого интереса снижать эту строчку затрат. Dans le coût matière, vous avez la matière première ou les boissons. Есть другая строчка, вот как раз это первичный потребляемый продукт и напитки. Le coût matière, c'est un coût, un combat de tous les jours. Tous les jours, on se bat pour gérer son coût matière. Первичный потребляемый продукт – это то, на что вы тратите наибольшее количество денег, это то, что люди едят каждый день. Pour assurer une bonne réussite d'un restaurant, coût matière et coût des boissons. Соответственно, чтобы добиться построить успешный ресторан, всегда должно быть на высоком уровне как первичный продукт, то, что вы подаете в ресторане, так и алкоголь, ну, напитки. Donc les boissons, c'est un univers stratégique. И можно сказать, что напитки – это стратегически важный продукт, который вы должны предлагать в ресторане. Quand on est un petit restaurant, Вне зависимости, маленький ли это ресторан, un mono-établissement, здание, в котором находится несколько услуг. ça, c'est la chose la plus importante. Единственная важная вещь, которую вы обязаны поддерживать на высоком уровне качества, это напитки. Je parle pour la rentabilité. Hein. Я говорю сейчас только на уровне рентабельности заведения. Il y a des choses qui sont aberrantes dans un restaurant. Амиран? Aberrant, bizarre. Есть вещи, которые бывают странные в ресторанном бизнесе, спорные. Vous avez souvent plein de serveurs Очень много обслуживающего персонала. et un ou deux sommeliers. Вот, и один-два сомелье. Alors que c'est le sommelier qui vous fait gagner de l'argent. Хотя должно быть наоборот, потому что именно на сомелье вы зарабатываете деньги. On devrait avoir plein de sommeliers et puis peu de personnes au service. Должно быть много сомелье и несколько обслуживающего персонала. Mais ça ne fonctionne pas comme ça. Но не всегда так работает. Donc rappelez-vous, vin, bière et spiritueux, c'est le secret du plaisir des consommateurs et le secret de la réussite. Вот. Я могу сказать, что основной ключевой успех работы ресторана – это алкоголь, крепкие напитки, пиво, вина.